У нас ночью была метель. Конечно, не сильная, но мело. Вот так намело вот у подъезда. Я снег еще дня 3 назад соскоблила лопатой железной. И под машиной тоже. А газель у меня стоит без работы. Стоит. Позавчера я съездила, поработала. Вчера машина стояла, не заводила. Сегодня утром завела в 9 утра. Ездила на рынок за продуктами. Приехала, поставила. Думала, что трактор приедет чистить нам здесь двор. А он сказал, что приедет завтра утром, часов в 7 утра. Это мне придется вставать 6:30 и убирать машину, чтобы он здесь прочистил прямо все. Муж уехал, машины нет его. Вот все снегом занесло, всю его стояночку. Он уехал в госпиталь лечиться. Он болеет и уехал на лечение. А я вот тут одна на хозяйстве. Надо еще на дачу идти. Вон наша дача прямо. Крыша вся белая, в снегу. И Нива стоит. Надо еще там идти снег чистить тоже. Я осталась одна на хозяйстве. Но в этом году еще у нас зима теплая. Самое большее, по-моему, было 18 градусов мороза ночью. Завтра крещение, 19 января. Должны быть морозы. А у нас передают плюс. Собачка. А у нас передают плюс. Это когда такое было, чтобы в крещении был плюс, такого не было. Всегда были крещенские морозы. Всегда. Всех с наступающим праздником, с крещением Господним. Я в проруби не хожу нырять. Я очень боюсь холодной воды. А кто ходит? Из моих зрителей кто-то ходит в прорубь, ныряет в крещение. Открыла машину. Хочу проверить масло. Как оно у меня после замены. Еще не доливала я. Верхняя отметка. На камеру, конечно, не видно, наверное. Плохо видно. Она прозрачная. Чистейшая. По верхней отметке. Не знаю, может быть, двигатель. Сюда немножко уклончик. Стоит машина. Ой, снегу навалило. Вот такие сугробы. Трактор обещал приехать в 7 утра. Придется утром вставать рано. Убирать газель, чтобы он почистил. Соседняя машина уехала. Если он тут не почистит, вот это вот все останется. И мне придется самой лопатой убирать. Вот так вот машина стоит у меня. Второй день. Не с места. Завтра, наверное, тоже будет стоять.
Сейчас закрою. И все. Закрою и все, и до завтра. Январь месяц. Не май, не июнь, а январь. А вот так я ползу на дачу. Ой, падаю. Здесь только собачка пробежала, и все. Только собачка, и теперь я. Придется кругом немножко обойти по собачьим следам. В горку тяжело подниматься. Мне уже не 17. Было бы 17, бегом бы бежала. На Ниве шапка прибывает и прибывает. С капота-то муж убирал снег, он на ней прокатился, заводил ее недавно. Вот след остался. Уже снегом присыпало. Катался тут. А вот с крыши снег не убирал. Это на шапка. Такие есть. Слоями, как бутерброд. Ну, сюда я приходила утром. Кормила куколку. Ух ты, снег упал с коридора. И, наверное, с гаража тоже скатился там. Очень отвес большой на гараже с этой стороны. А спереду еще не упал. Чердак у нас холодный, поэтому снег держится. И никаких сосулек. Я думаю, что не будет ничего. Попозже приду куклу кормить. Я ее хожу в 8 вечера кормить. А сейчас пойду маму покормлю. У нее сейчас тихий час. Сейчас пойду маму покормлю. Надо немножко полы помыть, потому что крещение, после крещения там 10 дней, кажется, нельзя ничего стирать, мыть. Полы сейчас быстренько пойду. Ну и всем удачи. С крещением, с наступающим. Здоровья всем доброго, сухого асфальта. И подписывайтесь на мой канал.